Итак, напомню, в приветственной речи в парламенте Петр Порошенко заявил, что он президент всех украинцев. В этой связи уместен вопрос, знает ли президент, что голод в его стране не просто угроза. Голодные смерти в оккупированном Донбассе уже реальность, утверждают общественные активисты и волонтеры. заявляют о десятках жертв, преимущественно это одинокие пожилые люди, инвалиды, пенсии, соцпособия они не получают уже по полгода. Если ситуация не изменится, говорят правозащитники, с каждой недели количество жертв будет возрастать. Полуразрушенный после артобстрела в дом, поврежденная взрывной волной крыша, постоянный холод так я вот и живу, мучаюсь, плачу ночами. Уже вот были морозы 9 градусов, уже чуть не замерзла. Я подскочила, у меня же останавливалось сердце. Отремонтировать дом об этом Людмила Викторовна и думать не может. Ведь денег нет даже на кусок хлеба. Пенсию не платят уже четвертый месяц. От голодной смерти эту женщину спасает лишь доброта соседей. Время от времени не приносят ей немного еды. Ну вот у меня вот каша рисовая, Одинокие пожилые пенсионеры, инвалиды, лежачие больные. На территории оккупированных городов Донбасса они оказались на грани голодной смерти. Волонтеры, которые приходят домой к таким людям, утверждают, уже сейчас многих находят мертвыми. В тех э, службах, которые выдают справки о смерти, э, пишут э, э дабы не подвергаться каким-то там гонениям, что люди умирают от инфаркта или от недоста... сердечной недостаточности. Хотя на, сам факт, на, на самом деле они умирают от голодной смерти. О голодных смертях говорит и луганский общественный активист Валентин Торма. Град около 60. Светловка тоже десятки идет, точно не скажу. И Равики было известно о двух десятках. И вся информация о голодных смертях, она исходит из уст людей, которые непосредственно там находятся. То есть это врачи, это, которые выезжают, это соседи. Оккупированные города с виду живут обычной жизнью. Продуктов в магазинах и на рынках хоть и стало меньше, но они все же есть. Вот только цены взлетели. А зарплаты, пенсии, соцпособия многим не платят уже по полгода. Так что большинство людей живут в проголодь. Таких около 60%. Об этом Говорят последние социсследования. Привожая в рационе э, крупы и консервы. Бо вони найдешевші, вони тривалого зберігання, і крім того, це базовий продукт будь-якої гуманітарної допомоги. ще один факт, який відмічають соціологи – на вулицях окупованих городов стало значительно більше дітей, які просять милостиню. Самі батьки мотивують дітей просити гроші на вулиці або просити їжу на вулиці. Ну тому що самі батьки не можуть їх прогодувати. Більше треті роді в опросу зналися, не можуть обезпечити своїх дітей навіть з ні. Фрукты, овощи, мясо стали дефицитом. Четверть родителей не сможет оплатить лечение, если ребенок заболеет. Особенно трудно матерям-одиночкам. У Натальи Габриловой муж погиб на шахте. Говорит, сына уже не за что кормить. Мы уже полгода не получаем ни пенсии по потере кормильца, ни социальные выплаты ничего этого нет. Если Наталья не покинет свой город, денег так и не получит. Ведь все соцвыплаты на оккупированных территориях прекращаются. Посылать инкассаторские машины туда невозможно, говорят в Кабмине. Боевики, мол, занимаются грабежами. Кроме того, нужно выполнять указ президента о блокировании всех счетов на неподконтрольной украинской власти территории и о выводе всех госучреждений, в том числе и о счет банка. Как быть людям в этой ситуации? Гаранты их конституционных прав президент Украины пока молчит. Кабмин И пенсії, другі соцвиплати, а людям при першій можливості. Всі кошти кожної людини, які вона повинна отримати, вони акумулюються в уряді. Як тільки Кремль забере своїх бандитів з території України, і ми відновимо контроль над всією територією Української держави, в тому числі в Донецьку і Луганську, мы будем здатні заплатить все социальные выплаты. Очереди. Большие, очень большие и огромные. Стоять в них сутками приходится всем жителям оккупированного Донбасса, которые хотят получить свои соцвыплаты. Сначала очередь за билетами на автовокзале. Выехать отсюда хоть куда-то уже считается счастьем. По какой город едете? Я не знаю, на какой придется, куда ехать, если достанет за какой-то билет. Дальше другая очередь. Город Красноармейск. Он под контролем украинских военных. У местного управления соцзащиты сотни людей выстроились, чтобы получить официальный статус переселенца. Часами стоят на морозе, приходят с ночи. У людей сдают нервы. Попряталась вся администрация стоимый, Не могут принять. Посмотрите. Даже зарегистрироваться, то есть получить порядковый номер в очереди, удается далеко не всем. Ведь все расписано на два месяца вперед. Работники управления не справляются с таким наплывом людей. Что теперь делать? И здесь не Чтобы мы повымирали здесь на морозе или как понимать? Легче будет и государству, и всем туда получается. Я проработал 40 лет учителем. И не могу, не могу я получить пенсию. Это Украина так поступает. Издевается. На сегодня нет ничего, мне купить хлеба. А они не принимают. А те, кто уже получил заветную справку и право на соцвыплаты, теперь не имеют права возвращаться домой в оккупированные города. Они обязаны жить по тому адресу, по которому зарегистрированы как переселенцы. То есть или у родственников, или на съемной квартире. Государство это строго контролирует. Чиновники рапортуют о выявленных нарушителях. Их соцвыплат лишат. 333 Така рівна цифра сімей, які е, не зазначили зазначили невірно свою інформацію про місце своє проживання. Тобто, скажімо так, це е, надало недостовірну інформацію. інформації. Обоснуватися на новому місці удається далеко не всім. І Люди зв'язкуються додому в причини. Вони вийшли знайти житло, знайти роботу, або не вийшли якось оформити документи із окупованих територій. выехало менее 500 тысяч людей остаются там около 4 миллионов почти половина пенсионеры самопровозглашенные власти уже в открытую заявляют всем пенсии выплатить не смогут когда лично я пообещал по 500 гривен пенсионерам я просто не представлял количество пенсионеров когда мне принесли с пенсионного фонда только по городу Стаханову 31 тысячу пенсионеров мы посчитали, получилось 15 миллионов. Для нас эта сумма, в общем, мы ее не представляем. На оккупированных территориях живут граждане Украины. И именно Украина должна их обеспечивать, говорят правозащитники. Кабмин должен найти способ направить туда, если не деньги, то хотя бы гуманитарную помощь. И оправдание чиновников, что боевики, мол, не пропускают форы, не выдерживают критики. Да, не пускают. Но так договаривайтесь, им же не нужно эти голодные бунты. Они же тоже заинтересованы, чтобы там не, не обострялась эта ситуация до такой степени. Боевики наверняка пропустят правительственную гуманитарную помощь, если она будет идти под эгидой ООН или Красного Креста, говорит правозащитник. Так что правительству нужно просить помощи у этих международных организаций. Если же этого не сделать, количество погибших от голода будет расти в геометрической прогрессии. Максим Урлапов, Алексей Гриценко. События недели.